А что вы об этой работе слышали? Почему она хорошая? С чего вы это взяли? Ну у меня много знакомых работает на таможне, вот я столкнулся, так сказать, вот с оформлением автомобиля, это вообще такая оказалась страшная штука, поэтому я решил, что все-таки можно все это быстрее делать и лучше, если я буду вот здесь работать. В Петрозаводской таможне после перерыва возобновлен прием документов от кандидатов на престижную ныне работу. Если на многих предприятиях идет сокращение, то здесь в этом году штат увеличится на 75 человек. На вопрос, кто достоин быть таможенником, отвечает начальник отдела кадров Петрозаводской таможни Ирина Вачаева. Квалификация, конечно, уровень культуры, образование, в общем-то, ну и моральное, конечно, качество тоже, и честность, и, так сказать, качество внимательности. Кстати, на одно место в таможне претендует шесть человек, так что и отбор наичательнейший. Таможня, она с армией, что-то близкое есть, поэтому я решил идти в таможню.